много регистрации, я так думаю. Ладно. Так. Ну, в первую очередь, всем здравствуйте еще раз. Да? Скажите, все выполнили задание, все добавили картинку о работе, поставили отметки на ней, ну, либо поменяли, может быть, картинку о работе. Все сделали новую страничку. Создали. Одну новую надо было, я не создала одну. Сегодня исправлю. Каждый день создавайте по одной новой страничке. Поверьте, вам потом, когда заблокируют вашу страничку, допустим, да, вы скажете: ой, как хорошо, что Таня вам сказала, у вас есть в запасе. Поэтому каждый день добавляйте по одной, это несложно. Вам будет так проще, во-первых. Во-вторых, у кого есть, как сказать, свободное немножко время, да, или как. В общем, кто справляется с 10 страницами, пробуйте добавлять в одной странице еще. То есть 11 страниц, да, на 11 справляетесь, добавляйте еще одну страницу 12. Потому что сейчас в Одноклассниках, в принципе, я считаю, нужно работать с 15 страниц. Так как много уже кто работает в Одноклассниках, да, ну, на многих натыкаюсь, вот, поэтому я советую с 15. Я подумала и так поняла, что, в принципе, тут у всех уже странички все раскручены. Я написала, сейчас скину тоже текст, как я работаю каждый день, что я делаю. Так, минутку. Сейчас скину сразу. Я это проговорю, но потом, если вдруг кто-то забудет, можете по моему тексту работать каждый день. Так. Это я сейчас удалю. Сейчас, минуточку. Что я делаю каждый день? Повторюсь еще раз, да? Каждый день я добавляю, захожу в течение дня, я добавляю людей, которые предлагают дружить. Вот. Делаю сразу репосты, ну, не знаю, 3-4. Далее захожу сразу, я перестала чистить историю. Объясню сейчас почему. Во-первых, на это тратится время мое ценно. Я не чищу историю, я сразу, когда добавляю, да, друзья, делаю репосты, ну, допустим, 4 штуки, и получается, что все, кто добавился, они уходят вниз, друзья, да, которые добавились в ленте. Поэтому смысл мне их удалять. Вот. Я после того, как сделала репосты, сразу в сообщении просматриваю, кому нужны дожималки. И сразу отправляют дожималки людям. Ну, то есть это люди, о которых я ответила, как сказать, через день, да, отправляю, получается, дожималку. Вот. Посмотрела, отправила дожималку, кому нужно, начинаю отвечать на плюсы. Если плюсов много, да, то растягиваю на весь день. То есть сразу на все плюсы не отвечаю. Отвечаю на 2 плюса сразу. Первому, второму. Все. Потом промежуток. Да? Еще раз, Лена, не поняла. Если на одной страничке много плюсов сразу, ты на одной страничке только сразу 2 отвечаешь. Да. И вообще на всех страницах я стараюсь отвечать на 2 плюса всегда. 2 плюса ответила, делаю какой-то промежуток. Потом опять по 2. Вот. Далее. Вот Маша на 3. Тут, в принципе, Таня. Не, я мужу говорю. Вот, в принципе, Маша на 3 сразу отвечает, и тоже потом промежуток. Поэтому смотрите сами, можете 2-3, но не больше.
Далее, когда ответили на плюсы, я начинаю добавлять продавашек. Почему я не делаю репосты, да, допустим, еще раз? Потому что, когда мы добавляем продавашек, как правило, я отмечаю всегда продавашки, ставлю классно в статусе, классно на фотографии, если она мне понравится. И если там у него на странице мне в глаза попадется какая-нибудь интересная тема или картинка, я делаю репост. Вот. Поэтому получается, что на странице сама раскручивается. Дополнительно мне репосты делать не нужно. Отмечаю, добавляю я 10 продавашек, как правило, я уже не считаю. Я открываю, да, добавляю там 10, 15, 12, то есть, ну это уже на автомате. Вы делаете по 10. 10 открыли, ну, открыли побольше, да, ну, чтобы посмотреть, у кого там друзья побольше, потому что если 5 друзей у продавашки, ну, в принципе, нам такие не нужны. Но если у них в друзьях 100 человек, я все равно добавляю теперь. Вот. Как правило, у кого 100 человек в друзьях, у них открыт профиль. Потому что они сами ищут себе друзей тоже, ну, чтобы раскрутить себе страницу. Вот. Что я делаю дальше? Я сейчас стала очень взяла за правило вообще комментировать чужие фотографии. Допустим, на моей странице я увидела, что красивый торт, да, ну прям вообще шикарнейший. Я так и пишу быстрый комментарий, да, там, не знаю, так аппетитно выглядит, что хочется его сразу съесть, ну, наподобие что-то, да, я отправляю. Вот, человеку нравится, он там ставит лайк или спасибо. У меня тоже это вошло уже в это, ну, я это делаю на автомате. Старайтесь тоже комментировать, оставлять комментарии других людей, потому что это и есть живая страница, в принципе, обычного человека. Вот. Также я не каждый день, но раз в неделю добавляю в свои фотоальбомы хотя бы по одной картинке. Допустим, если у вас альбом там в одном цвете что-то, да, то добавляю туда картинку этого же цвета. Если там интересные животные смешные, добавляю туда картинку животных. Либо я, если у меня много фотографий, а у меня как лично, да, как правило, очень много, я добавляю свой личный фотоальбом, да, личную свою фотографию. Вот. Это я делаю раз в неделю. Далее, так, добавили продавашек, да. Далее, после 9 вечера я начинаю отмечать 10 продавашек. Так 3 дня. Либо по 15 продавашек в течение 2 дней, да, ну, чтобы в общем количестве было 30 штук. То есть смотрите сами, да, если страница новая, естественно, что там, если вообще новая, то естественно, что больше 7 отмечать нельзя. Если страница более-менее нормальная, то 10. Если раскрученная страница, да, у вас там, не знаю, 200, 300 и более друзей, смело отмечайте по 15 человек. Вот. Что я делаю дальше? Когда на моей картинке уже 30 человек добавила, 30 человек я отметила, да? Ну, то есть я не удаляю эту картинку, делаю редактирование и добавляю последнюю картинку, еще одну. То есть опять добро пожаловать, но только другую. И на ней уже отмечаю следующих людей. Как правило, чтобы мне не запутаться, я делаю так. На первой картинке я отмечаю 30 продавцов. Мария Николаевна, это что такое? На второй раз на картинке я отмечаю только людей. Так проще, ну, чтобы мне не запутаться.
Как правило, сейчас, когда отмечаешь людей, от них больше идет плюсиков от их друзей. Вот. Так. Что еще хотела сказать? Когда, допустим, у меня две картинки уже отметила, да, то, естественно, ну, на двух картинках уже по 30 человек, тогда я уже редактирую. И тогда я меняю картинку тоже о работе. Вот. Даже если она у меня хорошо идет на моей странице, я ее все равно меняю. Так. Вот, что я делаю в самом конце? Делаю либо пару репостов и оставляю страницы открытыми примерно на 10 минут, чтобы висели. Ну, это как вариант вам. Я сама не жду эти 10 минут, я просто делаю 2 репоста, например, и играю в игру. Ну, у меня есть такие игры, в которых, в принципе, играть не нужно. Заходишь в них, забираешь там бонус ежедневный, делаешь в ленте, у тебя появляется картинка, да, и в принципе все. То есть я порой даже не играю в них. Главное, чтобы вот картинка была, да, что в игрушку, как будто я играю в игры. Я это делаю каждый день. Каждый день одно и то же. Вот. Так, что еще хотела сказать? Девочки, есть вопросы? Понятно. Так, вот хотела сказать, что такой момент. Если у вас мало плюсов, ну вот вы зашли на страницу, у вас там 3 плюса, да? Вы тогда возьмите, посмотрите людей, которые поставили класс на вашу фотографию о работе, и отправьте им сообщение о работе. Я сейчас делаю так. Я пишу им сообщение, тоже добавляю в друзья, ну просто неудобно то, что не всем можно написать, да, у некоторых стоит там блог, да, что закрыт профиль. Вот. Тем, кому нужно, я отсылаю сообщение. Единственное, что вначале я меняю первую строчку, да, я пишу там «Здравствуйте, вы поставили класс на мои заметки о работе, возможно, вас заинтересует мое предложение». И тот же самый текст о работе. Вот. Бывает, что люди интересуются. Поэтому я вам советую так попробовать. Задание вам на завтра. Так. Ну, во-первых, создать страничку опять. Так, создать одну новую страничку. Далее... Так, что я хочу? Какое задание-то хотела вам дать? Сейчас, минутку, девочки. Так. Вот, нашла. Еще, девочки, скиньте мне по 3 ссылки вашей страницы, которые вы считаете, что она хорошо раскручена, у вас вообще просто 3 ссылки вашей страницы. Я просто посмотрю, как они у вас оформлены, вообще, как вы работаете. Хорошо? Хорошо. Так, далее. Еще такое задание. Напишите сообщение первое, желательно 2 сообщения первых и 2 дожималки. Вот прям возьмите, не скопируйте то сообщение, которым вы работаете, а именно придумайте новое. Вы можете полазить в интернете, потому что там много чего найти можно, допустим. Вы можете взять, не знаю, когда вам другие люди пишут, допустим, тоже предлагают работу, да, и переделать его. В общем, ваша задача написать 2 первых сообщения и 2 дожималки.
Вот. Скиньте мне, я посмотрю просто, какими сообщениями вы работаете. Во-первых, а во-вторых, это будет, не знаю, нужно учиться писать самим сообщения, а не шаблонами работать, ну, с ваших спонсоров. Вот, в принципе, потому что у вас уже какой-то уровень есть, да, вы не на 3% все. Вам нужно учиться не сочинять, как сказать-то. В общем, придумывать сообщения самим. Всем понятно? Девочки? Далее формулируйте. Так что жду от вас завтра выполненные задания, скидывайте мне в личку, не в чат, а прям в личку, скидывайте ваши 3 ссылки, я посмотрю, и 2 первых сообщения и 2 дожигалки. Вот. У меня все. Есть вопросы? Задание в чат выложишь? Да, выложу. Все, нет вопросов ни у кого? Ну, тогда прощаемся. Удачного вам рекрутинга сегодня, девочки, чтобы побольше пришло к вам ключевых партнеров. Всем пока! Спасибо. Давайте, пока.